На проганах находимся метра 800. Вот зеленка, за ней уже позиция, откуда по нам идут Два раза был прорыв, один раз на машинах прямо на блокпост и зеленки. Мы его отбивали. Ну а так работали, мы думали, танками, работала САУ. Вот это дым, да, и там не будет. Потом даст только улыбки, потом кулай газну, зуб пришла. Вот, смотрите, попал снаряд, бриндаж в этот момент. Он развернул бриндаж в этот момент, ребята, слава богу. Мы с Богом воюем, стояли на посту, поэтому остались целы и живы. Миллиметрового снаряда. Уже два, С1, выпущены, а еды еще разорвалось. последние три дня активизировалась ввод русских, русских подразделений на территорию Донецкой области. В частности, это техника, бронетехника, установки град в большом количестве заводятся и все новое. Местные жители стараются передавать и помогать нам. И более активизировались обстрелы. Начались. Вот последние два дня обстрелы минометные, с тяжелой артиллерии обстрелы. Ну, вот практически 16.00 и до 4 утра постоянно каждый день обстрелы. Не желать.